Доброй ночи. События дня на БТБ в студии Оксана Гуцайт. Наблюдатели от Европарламента высоко оценили прошедшие выборы в Верховную Раду. Об этом они заявили в ходе встречи с президентом Украины Петром Порошенко. Председатель делегации Андрей Пленкович поздравил главу государства с успешным и демократическим проведением голосования. Миссия наблюдателей Европарламента отметила, что выборы прошли, цитирую, в полном соответствии с украинским законодательством и международными стандартами. Петр Порошенко, в свою очередь, выразил надежду, что новое правительство ускорит проведение реформ. Также президент обратился к депутатам Европейского парламента с просьбой ускорить ратификацию соглашения об ассоциации между Украиной и Европейским Союзом в своих странах. Я счастлив признать, что это были одни из самых прозрачных выборов в нашей истории, парламентских выборов. Я думаю, они были для нас еще одним испытанием, которое Украина успешно прошла. Испытание на демократию, на открытость, на свободу. И я прошу вас, возможно, ускорить процесс ратификации соглашения об ассоциации в ваших странах. Это был бы также жест важной поддержки Украины в этот период. Что важно в политическом смысле, это выборы были в соответствии с вашим законодательством, с международными стандартами, в общем, свободные и справедливые. Я думаю, это впечатление всех из нас, кто был на избирательном участке и следил за процессом. Наш месседж позитивный, конструктивный и обнадеживающий, и теперь мы будем сопровождать вас в процессе европейски ориентированно. Реформ. По словам евронаблюдателей, это был реальный выбор и значительная поддержка демократических стандартов, несмотря на некоторые трудности. Голосование и подсчет были прозрачными и оцениваются в целом положительно. Тем не менее, ранние стадии процесса подведения итогов рассматривались наблюдателями более негативно, в связи с напряженностью в некоторых случаях. In some case, some cases. Я хочу подчеркнуть, что эти трудности повлияли на голосование, но не нарушили их. Наоборот, наши выводы показывают, что выборы в значительной степени поддержали демократические стандарты. Поэтому они смогут способствовать быстрой консолидации демократических институтов страны, чтобы заложить основу нахождения путей выхода из кризиса. Проект коалиционного соглашения, подготовленный блоком Петра Порошенко для создания большинства в будущей Верховной Раде, опубликуют в ближайшее время. Об этом заявил один из лидеров партии Юрий Луценко. По его словам, документ в основном будет включать сокращенный вариант президентской программы «Стратегия 2020» и календарный график законодательных инициатив, которые должны быть поддержаны парламентским большинством. Луценко также сообщил, что консультации по формированию парламентской коалиции начались между партиями блок Петра Порошенко и Народный фронт. Также в коалицию приглашаются все партии Майдана «Свобода», «Самопомощь» и «Батькивщина». Абсолютно очевидным является сигнал избирателей, которые хотят видеть будущую проевропейскую коалицию на базе двух партий – Блок Петра Порошенко и Народного фронта. Я хочу еще раз повторить нашу формулу того, что все партии Майдана должны быть привлечены к созданию такой коалиции – Имею в виду и партию «Свобода», и «Самопомощь», и партию "Батькивщина". Все они могут присоединиться к созданию коалиции, которая началась буквально сегодня. Оппозиционный блок ожидает получить около 60 мест в парламенте. Об этом заявил лидер объединения Юрий Бойко. По его словам, ожидаемое количество мест рассчитывалось с учетом кандидатов на мажоритарных округах. Также уже определено, что политсила будет в оппозиции. При этом в одноименном политическом блоке все же надеются найти точки соприкосновения с провластными политическими силами по ключевым вопросам. В первую очередь речь идет о мирном процессе на Донбассе. Оппозиционный блок готов поддержать любой мирный план. Мы с самого начала сказали, и выразили официальную позицию нашей политической силы, что мы поддержим любой план, который принесет мир на территории, пострадавшей от э, военного конфликта. Мы поддерживаем любой план, мирный план, который даст возможность прекратить убийства и обеспечить стабильность в этом регионе. И к официальным итогам выборов. Центральная избирательная комиссия продолжает подсчет голосов. Уже обработано более 75% протоколов. В центре избиркоме работает наш корреспондент Анна Каменева. Аня, когда будут подсчитаны все 100% бюллетеней? В центре избиркоме надеются, что все сто процентов электронных протоколов подсчитают уже к концу завтрашнего дня. И в общем ЦИК довольны ходом подсчета голосов. Говорят, что 23 округа уже полностью предоставили все свои данные в лидерах Днепропетровской области. Однако есть и некоторые проблемы в Донецкой, Луганской и Одесской областях. В частности, речь о 140 округе в Одесской области. Там, я напомню, члены окружкома сложили с себя полномочия и не работали. Поэтому к концу сегодняшнего дня ЦИК принял постановление о том, чтобы поменять 10 из 12 членов окружкома. И сейчас они продолжили свою работу, продолжили принимать протоколы от избирательных участков. Но о действии, ну, оценку действий тех, кто покинул свои рабочие места, будет давать уже правоохранительные органы. Кроме этого, есть проблемы в 106 округе Луганской области. Там члены, избирательной, члены окружной комиссии решили отдохнуть до вторника. Поэтому весь этот период не работали и не подсчитывали голоса. Их действия тоже будет оценивать правоохранительные органы с соответствующим обращением. Уже Центральная избирательная комиссия обратилась в МВС и СБУ. Ну и о том, как будет реагировать на все подобные действия Центральная избирательная комиссия, далее в прямой речи. Если кто-то из кандидатов-мажоритарщиков решил, что тот феодальный округ, который не так щедро рассели своими подачками, то государство Украина не разрешит вернуть страну в 13-е столетие и никакого феодализма в Украине не будет. Это касается и 140-го округа, и Донецкой области, и Луганской области в целом. Ну и что касается подсчета голосов, то на данный момент уже обработано 77% электронных протоколов, 6% политических партий точно проходит в парламент на первом месте Народный фронт у него почти 22 процента голосов. Чуть-чуть отстает от него блок Петра Порошенко, у него 21,5%. Далее следует самопомощь, у нее чуть больше 11%, почти 10% у оппозиционного блока, далее радикальная партия Олега Ляшка 7,3% и 5,6% у Батькивщины. Интрига остается, попадет ли в парламент партия Свобода, которая по данным Экзитпола должна была преодолеть 5% барьер. Но пока что у этой партии 4,7% голосов. Ну а на этом у меня все. Студия. Спасибо, Аня. Напомню, на прямой связи со студией с Центральной избирательной комиссией целый день была наш корреспондент Анна Каменева. Неочередные парламентские выборы в Украине отвечают нормам международного права и демократическим процедурам. Явка избирателей оказалась высокой в сравнении с другими демократическими странами Европы. Об этом в эксклюзивном интервью нашему телеканалу заявил Петр Штык, глава миссии наблюдателей за выборами от Всемирного конгресса украинцев из Канады. Он отметил гражданскую сознательность украинцев, которые возлагают большие надежды на новоизбранный парламент. Прошу, в первую очередь хочется пожелать украинскому народу мира. Я желаю, чтобы те демократические силы, которые сейчас выбраны и будут формировать правительство, чтобы они выполняли ту платформу, на которой они баллотировались. То есть, чтобы Украина стала более европейским, более демократическим и более прозрачным государством. Чтобы Украина стала больше европейской, больше я желаю украинскому народу, чтобы правительство служило народу Украины без коррупции, и чтобы украинцы могли гордиться своей страной и своим правительством. Нужно держать демократический курс на Европу. Я думаю, только этим путем Украина сможет построить будущее. Пока Центральная избирательная комиссия подсчитывает голоса украинцев, эксперты подводят первые итоги. Социологи комментируют явку, политологи прогнозируют предварительные результаты голосования. Явка на вне очередных парламентских выборов составила 52,42%. По данным Центра избиркома, наиболее активными были избиратели во Львовской области. Это 70%. Тернопольская 68% и Волынской области почти 65%. Самая низкая явка зафиксирована в Донецкой и Луганской областях чуть более 32%, а также в Одесской почти 40%. В Киеве проголосовали более 55% избирателей. Людей, которые приняли участие в выборах на юго-востоке Украины, значительно меньше, чем 50 процентов. Явка общая, даже если взять за основу эти цифры, которые на сегодняшний день есть, она вытягивается в районе 50% только за счет западной и центральной Украины. По мнению политологов, эта цифра вполне удовлетворительная. Ведь явка на парламентских выборах всегда была ниже, чем на президентских. Явка очень хорошая, 52 процента, учитывая условия, в которых мы живем, учитывая, что сразу из 100 процентов мы должны отнять 13 процентов людей, которые не могли проголосовать в Крыму и в оккупированных регионах Донбасса. Политологи также отмечают, что СБУ вместе с другими правоохранительными органами удалось обеспечить безопасный ход выборов в каждом округе от запада до востока. Благодаря этому почти все избиратели смогли спокойно проголосовать. Теперь главная задача – обезопасить результаты. И самое главное – сохранить результаты этого голосования. То есть мы все понимали, что даже в течение того самого светового дня, пока там, значит, с до шло голосование, это было для системы безопасности и правоохранительной системы только первая, не главная часть. Подводя первые итоги, главным и принципиальным результатом неочередных парламентских выборов эксперты называют доверие украинцев к нынешней власти. Так, по предварительным данным, за партией правящей власти, блок Петра Порошенко и Народный фронт проголосовало около 45% избирателей. На справде, вот такое голосование из-за блок Порошенко и за Народный фронт. На самом деле такое голосование из-за блок Порошенко и за Народный фронт – это запрос не на конкуренцию между партиями, а на сотрудничество. Обращаю ваше внимание, что значительная часть избирателей, проголосовавших за Народный фронт, это люди, которые доверяют Порошенко и Ценюку одновременно. Это те, кто голосовали за Порошенко на президентских выборах. И фактически это сигнал президенту и премьеру о том, что они должны сотрудничать дальше. Такие результаты политологи назвали кредитом доверия, которым не должны пренебречь ни президент, ни премьер-министр. Ведь если они повторят известную ошибку предыдущей власти и сделают ставку на конкуренцию, то проиграют оба. А если будут сотрудничать, то смогут добиться успехов, особенно в реформировании страны. Тамара Каноненко, Сергей Савчук, БТБ. Мировое сообщество в целом позитивно оценило досрочные парламентские выборы в Украине. Международные эксперты из Соединенных Штатов Америки, Европы и даже России отметили, что и организация, и, собственно, голосования прошли на высоком уровне. Президент Еврокомиссии Жозе Мануэль Борозу назвал предварительные результаты голосования победой демократии и политики еврореформ. Свое заявление относительно украинских выборов сделали и представители НАТО. Подробности в материале наших корреспондентов. Парламентские выборы в Украине прошли без существенных нарушений, в том числе и на открытых участках на востоке страны. К таким выводам пришли наблюдатели Комитета за открытую демократию из США. Более сотни наблюдателей и организации посетили четыре сотни избирательных участков по всей Украине. По данным представителя Комитета Брайана Мефорда, выборы успешно прошли в 198 округах из 225. Эксперт отмечает, незначительные нарушения были, но они не должны кардинально повлиять на результаты голосования. Итак, что мы увидели? Спокойствие во время голосования было всесторонне обеспечено. Это позволило проводить выборы в стабильной, безопасной обстановке. И мы должны поблагодарить украинские органы власти за тот контроль ситуации, который они обеспечили. Не было инцидентов, случаев насилия, откровенных угроз. В 94% случаев мы не зафиксировали насилие, на 99% участков мы не фиксировали и запугивание, 94% наблюдателей в итоге отчитались о полной тишине и спокойствии. В Европейском Союзе выборы в Украине назвали победой демократии и политики еврореформ. Об этом написал в своем твиттере Жозе Мануэль Борозу. Дипломат поздравил украинский народ с волеизъявлением. А еврокомиссар Штефан Фюлле в соцсетях отметил, что видит желание Украины следовать по пути европейских реформ. Практически все западные политики сошлись во мнении, что в результате прошедших выборов однозначную победу одержали проевропейские силы. Слова поздравления и признания результатов голосования прозвучали и в штаб-квартире НАТО. Генеральный секретарь организации Иэн Столтенберг подчеркнул, что независимая, суверенная и стабильная Украина, преданная демократии и верховенству права, является ключевой для евроатлантической стабильности. Он отметил, что ожидает тесного сотрудничества с президентом Украины Петром Порошенко и новым правительством. В официальном документе альянса, с сожалением, отмечается и то, что многие не смогли проголосовать в связи с аннексией. Крыма и насилием в Восточной Украине со стороны сепаратистов. Признала прошедшие внеочередные парламентские выборы в Украине и России. Об этом сообщил замглава МИДа страны Григорий Карасин. По его словам, в Кремле ждут официальные подведения итогов. Политик также отметил, что в новой Верховной Раде необходимо будет наладить диалог с представителями всех регионов и стремиться к дипломатическому решению проблем на Донбассе. Ранее в Госдуме Федерации заявляли, что уважают выбор тех, кто принял участие в выборах в Верховную Раду и хотят сотрудничать с теми депутатами, которые настроены на конструктив. Наталья Пругар, БТБ. За минувшие сутки в зоне антитеррористической операции погибло двое украинских военнослужащих. Об этом заявил спикер СНБО Андрей Лысенко. По его словам, боевики также продолжают стягивать военную технику к аэропорту Донецка. Накануне террористы трижды из гранатометов и стрелкового оружия обстреливали украинских военных в этом районе. Но пойти на штурм не решились, поскольку за последнее время понесли большие потери. Также силы АТО успешно отразили нападение боевиков в районе населенного пункта Новолаз по Донецкой области. В целом украинские военные продолжают удерживать ранее занятые позиции. В день выборов интенсивность обстрелов террористами позиций украинских военных была на таком же уровне, как и в субботу. В целом можно констатировать, что в конце недели активность террористов снизилась, хотя они продолжают нарушать режим прекращения огня в отдельных районах. Более половины жителей Литвы, 55,5%, опасаются угрозы со стороны России. Почти 28% считают, что угрозы нет, так показал опрос. О том, что федерация могла бы подстрекать сепаратистов в Литве, думает почти 16% респондентов. Для сравнения, в январе 2008 года большинство литовцев считали, что Россия не представляет реальной угрозы для их страны. Свыше 40% опрошенных оценивали вероятность захвата Литвы России как небольшую. 28% были убеждены, что этого никогда не произойдет. Зайдет. Польша намерена расположить несколько тысяч военнослужащих близ границы с Украиной. Об этом заявил министр обороны страны Томаш Симоняк. По его словам, причиной такого решения стал конфликт на востоке Украины и угроза, против которой военнослужащие на востоке Польши были бы более эффективны. Геополитическая ситуация изменилась и сейчас крупнейший кризис безопасности с момента окончания холодной войны, заявил министр. На данный момент на востоке Польши находится около 30% всех войск страны. Численность их может быть увеличена до 100% только в случае войны, отметил Томаш Симоняк. Ранее в октябре бывший президент Лех Валенса заявил, что в случае российской атаки на Польшу польская армия нанесет ответные удары по Москве. Нефть продолжает дешеветь. Цена на марку Brent сегодня составляет 85 долларов 72 цента за баррель. Это еще на 53 цента меньше, чем в минувшую субботу. Особенно сильно цены на нефть влияют на развивающиеся рынки, направленные на ее экспорт. К примеру, бюджет России ориентирован на цену нефти в 96 долларов за баррель. Спасибо, что вы с нами. До встречи в 23.00.